Про можливі наслідки загибелі президента Ірану ми поговоримо далі. Мій гість Мохамад Фораджалах, головний редактор видання Україна по арабськи, пане Мохамеде, радий вітати вас у нас у студії. Тож, давайте розпочнемо з питання, як похорон Раїсі, власне висвітлюють у самому Ізраїлі. Які меседжі там просувають, як використовують це, можливо для ідеології. Дякую, Олександр. Дякую за запрошення. Я би в розсматрива в регіоні. Потому что Иран, перед тем, как стал для Украины ворогом, Иран имеет сложные отношения со всем находящимися государством на Ближнем Востоке. Это и Саудовская Аравия, это и Израиль, это и Ирак. Как это высветлит по-разному. Естественно, уже два дня режим, мы наблюдаем, как они пытаются массово это растягивать. После того, как стало официально известно, что президент Раиси погиб в этом крушении, Тело было сначала в Тибриз назначена доставлено, а позже в Тегеран, и уже там принимали, согласно официальным сообщениям, 50 представителей иностранных стран. Но в основном это страны именно из Востока, поскольку именно Раисий, он, в отличие от своего предшественника, держал курс на Восток. Он старался максимально укрепить отношения с Россией, Северной Кореей, с Китаем и меняет курс от запада на восток и поэтому его по-разному некоторые так? Россия? Угу. Вот это вопрос интересный. Нет, Россия не присутствовала, ни Лавров, ни Путин. Они пытались это списать, типа религиозные нормы ислама типа не запрещать. Нет, это не так. Согласно информации, которыми мы обладаем, что наоборот усилия охраны Путина, это усилия фобия и в Кремле начали рассматривать, а если это сценарий один из трех, это не крушение, это не какое-то чрезвычайное, скажем так, Техническая неисправность. Это если ликвидация, в котором мог выиться э, один из ведущих разведок мира, тогда там могло быть как предупреждение, что сегодняшней красных линий нет и ликвидация mm -hmm. может. А, и Путин может... может не долететь. Да? Вы чуть -чуть. В, в, о том, ну, ну, конечно, мы смотрите важный момент что такое санкции? Много думали, вот не работает. Вот Иран, который пытался утверждать 30 лет под санкции, его не коснется. Весь его флот, который и военный, и гражданский, был бессильным установить конкретное место. Им пришлось обратиться к кому? К Западу. К Турции. Только турецкий беспилотник именно Акенджи установил точное место крушения. Сразу как вошел в воздушное пространство. Поэтому санкции ударились. Пусть они летели на, сам, на, на этот вертолет, был 212-й американский, uh -huh. который их, который э, Иран выкупил у Штаты в шестьдесят восьмом году еще у предыдущего режима тогда э, э, короля Ша. Которые очень много перемонтировали, то есть они, да, смогли шахерить, то есть э, технологии для смерти им удалось это разработать, mm -hmm. а как себя послужить, эти санкции ударили не по народу, а по самому а верхушке. А вы, особенности, больше до какой версии схиляетесь? До ликвидации, или до технической несправности? Вы знаете, мы мы наблюдаем в последние 50 лет, что даже очень странные явления могут случиться с такими персонами. Можете спросить любого, любого авиатора, и он вам ответит, что любой борт, даже с пассажир, даже с, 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 с гражданскими пассажирами, с простыми, он не вылетит, пока не получил добро от метрологов, что все хорошо. Не, не получил э, одобрение о том, что маршрут полностью ничего не загрожает. И также должен быть четко установлено, что действительно ничего не, не летит. У нас в Киеве до российской агрессии если даже было как-то горолед на э, Бориспиле, не взлетали. Поэтому здесь да, горная местность, туманность – это действительно идеальные условия, чтобы в этом поверить, что это крушение из-за погодных условий. Да, может быть. Но нельзя исключить, что Иран на себя наживал очень много врагов. И Иран стало известно недавно от разных утечек, э, от разных разведок мира, что он приближается до разработки ядерной бомбы. И это стала информация. Сейчас те игроки, которые сначала ликвидировали ученые военных, это не секрет, могли дойти до того, чтобы ликвидировать президента. А почему и нет? Mm -hmm. Ведь это для них гораздо менее кровно, чем потом иметь отношение с Северной Кореей-2 на Ближнем Востоке. Третья версия ⁇ могли своих его ликвидировать ⁇ Все понимают, что реальная власть находится где? В руках Айтулы. Это верховный лидер. Ему 85 лет почти. Все понимают, что смерть его не обойдет, рано или поздно он уйдет. Все понимают, что народ Ирана давно разочаровался в так называемыми идеалами и самый Раиси мог заменить, э, так? Он вот правильно? он был один из претендентов uh -huh. на этот пост, э, которые и другие, из каких, э, институт дел Карнеги тоже рассматривает именно сына э, правителя Хамени. Uh -huh. и, и, и Раиси был сильным кандидатом, сильным оппонентом, поэтому его ликвидация откроет путь для другого, который им надо. И поэтому uh -huh. тоже могли свои его убрать. Плюс Раиси, хотя его пост формальный президент. В Иране президент это всего лишь полномочия церемониальные. Это воручить грамоты послов, принимать грамоты, покричать на митинги смерть штаты и так далее, присутствовать на разных мероприятиях. Но Раисе мы наблюдали, что за его президентство побивал в разных регионах страны где до него ни один президент не приехал, и таким образом себя собирал огромные, серьезные даже именно, не то что лекторат, что -то а именно Он ну, являлся весь. Лёгся, будто и марионеткой, Все так, в руках я Совершенно тоже. верно. Даже, даже правительственные СМИ Ирана, его всегда называли «слуга народа». Как вот это не звучало, но не так. Его воспринимали, что именно этот, Президент от народа, и поэтому своих и его и боялись. И, mm -hmm. и, и, поэтому все версии, что актуальны, внешне его э, э, ликвидировали, потому что ни Израиль, ни Штаты, никто не допустит новый новой э, Северной Корея 2 э, и, и кроме этого есть другие э, условия. Э, полгода назад Иран, и Россия, и Китай, руками Хамаса и другие смогли сорвать огромную сделку. Помним, война в Газа много чем не на баланс. Uh -huh. Штаты и Саудовская Аравия давним-давно работают над огромным э, военным соглашением, в котором, скажем так, фактически, но неформально, Саудовская Аравия будет членом НАТО на Ближнем Востоке. Uh -huh. Иран это не хотел, сорвал. Сейчас Саудовская Аравия нуждается в 3-4 месяца, чтобы Иран вел себя тихо, никому не мешал, потому что эта сделка поменяет регион. Саудовская Аравия будет основным союзником, это, конечно, Ирану Точно і наразі поэтому всі версії я їх предлагаю розглядати реальними. Кількість тих, кому було вигідна смерть Раїсі, дуже так. Ду, дуже велика. Конечно. Але нас звісно цікавить український аспект цьому питанню чи зміниться щось для України після загибелі президента Ірану? А як взагалі так сталося, що Іран став ворогом України? Що, що до цього призвело? Дуже вам дякую. Це дуже гарне питання в Україні. К сожалению... До сих пор нам не хватает опять же, понимания в внешнем мире и не понимаем, что мы должны менять свое отношение, восприятие к миру, чтобы мы не всегда были жертвой. Достаточно посмотреть о том, что э, Украина ничего плохого не делает Ирану. Абсолютно. Даже в то время, когда Иран был под санкцией, Украина не вела санкции против Ирана. Наоборот, помню, когда был э, у нас э, министр национальных дел Украины э, э, Павло Климкин, uh -huh. была визита и пытались работать мы были настолько недально, скажем так, стратегическими, то есть было понятно, что этот режим по его существу, по его структуре, он рано или поздно будет в строях Беларусь и, и Россия и Северная Корея. И он нас серьезно не рассматривал. Он нас, простыми словами, не боялся. И поэтому, когда нужно было ему скрыть своего неудачи перед тем, как штаты ликвидировали тогда генерал Хусейни, Кого сбили борт? Наш борт, украинский борт в январе 2020 года. Позже, к сожалению, мы реагировали слабо. Мы очень слабо отреагировали на такое преступление. Очень, очень слабо. И он тогда понял, нам, к сожалению, можно не принимать в счет. Сегодняшний день Иран Увидел в этой войне против Украины окно возможностей. Кстати, когда начала война в Украине, там политики в Иране на два лагеря разделились. Некоторые считают лучше держать нейтралитет, не вмешиваться. Угу. А некоторые считались лучше поддержать Россию. Раиси был один из тех, который... Шиталі, це возможность, лучше Росію підтримати і взамін получать все, що вони хочуть давно. Это... А чи можемо ми якось вплинути? Просто у нас на да. цей блок менше коли не залишається, щоб до влади там прийшли ті люди, які були прихильниками саме нейтралітету. Мы нет. щоб вибити рано цієї да. ми не а запад може. Ми як Україна, може. Ми можемо. выработать к себе новые тегеранские отношения, когда начнем работать с государствами в Ближнем Востоке. Например, Судовская Аравия. Почему до сих пор у нас с ним не установлены э, э, союзные отношения? Это, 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 это зловещий враг Ирана. Если появились, например, примеру, условно, наши войска, хотя бы на учения, в песках Саудовской Аравии, и флаг Украины там, Иран бы Если наши дрони появились, например, в воды Араб... Арабские Эмираты, Иран начал. и понял, что лучше Украину не трогать. Азербайджан. До сих пор, почему с Азербайджаном, это друг Запада, мы с ними работаем. А вот смена власт, жаль, что Запад, к сожалению, до сих пор не поддержал именно митинги. Несколько раз вышли демонстранты с митингами, чтобы менять этот режим, который и режим Ирана доказал. То есть, важный момент, Александр. Появление Шахеды в, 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 в европейское небо, в Киеве, это доказало, что Иран не региональная угроза, это мировая, глобальная угроза. Эти шахеды могут быть в Вильнюсе, могут быть в Варшаве. Это уже не иллюзия, реально. Вот сейчас Запад, если окажет поддержку, митингов, которые эти э, выборы могут быть в них масса сюрпризов. И тогда люди в вашу поддержку действительно можно ожидать смены власти. Угу. А если Запад будет вести себя, как и вел до этого, э, о том, что Илон э, Маск обещал включить Starlink для митингующих, обещали серьезные санкции, но, к сожалению, это не происходит, до сих пор Запад не перешел на наступательные, ну, реальные, волючие режимы. Да. В отношении рану треба и заходу и нам э, э, мати да. більш проактивную позицію.